Новый сезон пляжного футбола для бердянских команд стартовал в эти выходные в нашем городе. В течение недели с 10 по 17 июля любители этого вида спорта смогут наблюдать за играми первенца города. Сегодня мы начали наш традиционный чемпионат города по пляжному футболу, который ежегодно проходит или в июле, или в августе. На... До этого он проводился на Соломенном пляже, сейчас пляж Акватория. Здесь находится футбольное поле. Участвует в этом году у нас пять команд. Проводим в один круг. Завершение у нас будет 17 числа. В 10 в 11 две игры. В 12 будет награждение медалями, призами индивидуальными кубки. Желание побороться за титул сильнейшей команды в этом сезоне изъявили пять команд. Джон Грифс, Арсенал Бердянские Жатки, Бриз, Квадратный Метр и дебютант соревнований Ангелы Цирка. На данный момент в турнире сыграны поединки первого тура. Матчи открытия соревнований встретились команды Квадратный Метр и Арсенал Бердянские Жатки. Матч прошел в напряженной борьбе. Обе команды дали предпочтение игре в атаке и порадовали болельщиков большим количеством забитых мячей. Поединок за завершился победой квадратного метра 6-4. И второй матч дня между Джон Гривзом и Ангелами Цирка прошел в равной борьбе. Футболисты Джон Гривза, уступая по ходу поединка своим соперникам 0-4, смогли отыграть пропущенное. А в дополнительное время матча забили победный гол. Итог противостояния 7-6. Я сам с места Ривного, тут пребываю в Бердянску с гастролем и Цирка Кобзов. От. Циркобзов він за здоровий спосіб життя. Ми побачили, що проводиться міський чемпіонат по футболу з пляжного футболу і вирішили взяти участь. Коли виходиш на майданчик і виграєш 4-0, в тебе з'являються вже звичайні задачі, тобі хочеться вигравати і досягати вершин в будь-якому турнірі. От, тому з'являються задача, тому що я побачив, що любите е – сильна команда. і от, Ми можемо поборотися. Ми досить гідно грали сьогодні. Ігри слідчого туру Пірінса Бердянська по пляжному футболу стаються в п'ятницю 15 іюля. Начало матчів – 18.00.